Молитва ко святому великомученику и целителю Пантелеимону. О великий угоничий Христос, страстотерпщий и врачу многомилостивый Пантелеимоне, умилосердись надо мной грешным рабом, услышь стенание вопль мой, умилостиви небесного верховного врача души телес наших, Христа Бога нашего, да дарует мне исцеление от недуга, мя гнетущего, примени достойно моление грешнейшего, упащих всех человек. Посети меня благодатным посещением, не возгнушайся греховных язв моих, помажи ты елеем милости твоей исцели меня. Да здрав всей душе и телом остаток дней моих, благодатью Божию возмогу.